Сегодня я бы хотела вам показать мою работу на конкурс для канала «Купи ребенку ТВ». Там идет девушка. Конкурс Angry Birds. Вот, и там надо нарисовать свою птицу и действие. Я как-то так вообразила. Значит, птица у меня получилась такая. Честно говоря, даже не назвала ее. Пусть будет Легкомышка. Легкомышка ее зовут. Вот такая. У нее есть ушки. Она отличается от других птиц. Вот. И тут розовенькие такие вот цветы. Такие вот розовенькие. Такие вот штучки. Так, значит, глаз обводит у нее сердечко. У нее желтый глазик такой. И клюв черный. Черный с коричневым. Сама она фиолетовая. Как выглядит, по-моему, симпатяшка. Яшка. Идем в действие. Та-да! Кидается разноцветными книгами. Атакует врага его слабыми сторонами. Вот. Надо тут же, вот тут точно так же изображена, только в маленьком виде. И вот как она кидается тут. Больными камешками. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Вот. Такие камешки. И вот сама птичка вблизи. Вот так у меня получилось. Ну ладно. Видео было очень коротким. Всем пока-пока.